Ребята, здравствуйте! Давайте мы с вами представим, что мы сейчас находимся на берегу реки или моря в жаркий летний день. Горячий песок, но вода будет прохладной. А вечером, наоборот, песок уже остынет, а вода будет теплой. Наша сегодня с вами задача разобраться, почему так происходит. Получается так, что суша, здания, которые на ней находятся, и воздух нагреваются быстрее, чем вода. Тем самым теплый воздух над сушей поднимается вверх, а атмосферное давление понижается, уменьшается. Воздух же над водой, атмосферное давление которого пока выше, чем воздуха над сушей, стремится занять место над сушей и начинает перемещаться с целью выровнять атмосферное давление. Обобщим. Ветер — это горизонтальное движение воздуха, возникающее из-за перепада атмосферного давления. В данном случае воздух движется из области более высокого давления в область более низкого давления. У ветра есть две главные характеристики — скорость и направление. Скорость — это количество метров, проходимое воздухом в секунду, измеряется в метрах в секунду. Направления существуют южное, восточное, западное, северное и юго-восточное, юго-западное и другие направления. Направление ветра можно измерить с помощью флюгера, специального прибора. Также для каждой местности необходимо знать, какие ветры в ней преобладают. Для этого специалисты создают специальный чертеж, который называется «Роза ветров». Он показывает, какие ветры преобладают в определенной местности. Также стоит упомянуть, что ветры классифицируют по силе ветра от штиля до урагана. Также выделяют ветер бриз, это ветер, который меняет свое направление дважды в день, и муссон, ветер, который меняет свое направление в зависимости от сезона года. Повторим главное. Ветер возникает из-за разницы атмосферного давления на разных участках земной поверхности. До новых встреч!